пришествия. Слава Богу и хвала за создание земли, за чудесные плоды, жертва праздник поклонения, поздравляй Творца творения, все спасенные и сердца, славьте вечного Отца. Аминь. Благодарю за все, что посылаешь. Ой, за солнце луч, за раннюю зарю, меня с любовью поднимаешь. Благодарю, Иисус, благодарю. Благодарю за те часы минуты, что с тобой вообще не провожу. Благодарю за дивные твои науки, благодарю, Иисус, благодарю. На столе у нас не пусто, посмотрите на его. И картошка, и капуста. Много Бог всего взрастил, поднимает настроение. Свежий, вкусный огурец, я скажу без промедления. Люби нас, благой отец, соль искрится, сахар белый и душистый каравай. Жатва быстро наступила, имя Бога прославляй. Наблюдайте праздник жатвы, люди всех концов земли. Сейте всюду семя правды, семя веры и любви. Аминь. Такие листовые, любыми мне, ласки та любови, все манитые. Лезену чужому, им нам сядия. Повесься тому, так и усеся. Аминь. Бог слышит нас, Бог видит нас, ведь Он и там, и тут. Дает Он людям каждый час и радость, и приют. О добром Боге говорит, могу я без конца. Давайте все благодарить за милость Творца. О, цветочек дорогой, расскажи ты мне, родной, почему ты так приятен, нежен, мил и ароматен? Кто тебя так сотворил, красотою наделил? И ответь мне, цветок, сотвори меня сам Бог. Аминь. Все зверюшки твердо знают, что Господь их всех питает. И всегда запишу эту, Бога прославляют. Все теребятки, жеребятки щиплю соседнюю травку. Обезьянка ест банан, вроде везет кабан. Зайцы знают, что морковь, витаминки и здоровые. И на завтра хочет звонка, целую круглую морковкой. И она с тобой, Господь, слышит и заботится, пищу вкусную дает нашу животику. То мыло, слава Богу, были крепкие и здоровые, то мы служили и ему служили. Нужно Бога нам любить и за все благодарить. Плоды созрели, собирай богатый урожай. Не забудь, Творца миров за милость прославляй. Тепло от солнечных лучей и дождик проливной, чтобы выросли хлеба поя, в отца послал Творец главой. Когда пробьет последний час, Господь нас позовет, пускай проверит каждый из нас, что Богу принесет. Мой друг, ты думал я о Боге, то все премудро сотворил, куда у тебя всего так много, и сам тебя благословил. Взгляни на чудо мироздания, познай творение Творца. Тебе самому в блинке каждый увидишь мудрость без конца. И деревца, ни малой пташки и создать не может человек. Ищи самих чудес природы, и не постигнут в целый век. Мой друг, за жизнь, за солнце, за все создатие творения. Не уставай от всей души, петь Богу гимн благодарения. Аминь. Аминь.
Господь.